Вот документ, который был составлен по поручению правительства Абхазии в 2016 году. Программа развития территории города Гагра как курортно-туристического центра на 2017-2035 год. Вот некоторые цифры из этого документа. Это только Гагра и Гагарский район. Курортная застройка, пансионаты, гостиницы, площадь 119 га, плотность застройки 5,5 тысяч квадратных метров, общая площадь 657 тысяч квадратных метров. Многоквартирная застройка, жилая застройка, апартаменты, так написано здесь, 60 гектаров, 452 тысячи квадратных метров. Итого, в общем, туристическая отрасль 1 миллион 405 тысяч квадратных метров должны были, если бы это получилось, построить только в Гагре. Этим занимались специалисты Института урбанистики, с соблюдением экологических требований, норм, с тем, чтобы антропологическое воздействие человека на природу было не критичным. Это только в рамках одного района. Но этот документ ни у кого никакую критику не вызвал вообще. У нас сотни тысяч земель обрабатывались в советское время. Были чайные плантации, тунговые плантации, плантации по выращиванию цветов, табака. Это все заросло. Но для того, чтобы это выращивать, советская экономика, Советский Союз вложил туда деньги огромные в основные фонды. Люди работали в селе Дурыпш, наши чаесборщики в Кутол, жили по советским временам неплохо. Почему? Они что, на себя работали, что ли? Им платили заработную плату, но это была достаточно высокая заработная плата. Они были заняты, давали образование своим детям. Но сегодня советской системы нет. Нам нужно туда вложить деньги. Где их взять? Подскажите, пожалуйста. Значит, мы должны воспользоваться возможностями частного капитала. По поводу газа. Не будет газа. По простой причине. Это большие вложения. «Газпром» говорит так. Они просчитали 3 варианта схемы газификации. Так или не так? Сколько у вас стоит свет, если мы будем делать генерацию? 90 копеек. Изучили, а сколько платят? Никто ничего не платит. Слушайте, а как мы будем миллиарды рублей вкладывать в развитие газовой отрасли, будем ставить генерацию, а у них себестоимость 3 рубля, и тогда это выгодно, и это никто не купит. Зачем мы с этим пойдем? Но есть другой вариант, чтобы была газификация. Если мы эту программу строительства апарт-отеля, я ее называю программу «Разовьем», они там не за 3, за 5 купят этот свет. И будут нам платить налоги, и у нас будет магистральная сеть, и нам проще будет уже, имея магистральную сеть, за их деньги сделать, обеспечить население. Понимаете? Экономика это будет за 3 рубля покупать. Тем более, на это нужно будет 3-4 года. С учетом инфляции это подъемная цена. Потому что за свет сегодня ательеры в Сочи платят 8 рублей за киловатт. Аэропорт нужен нам или не нужен? Делается все, чтобы это не произошло. А что такое аэропорт? Это бизнес по перевозке пассажиров. Должны быть пассажиры. А вы знаете о том, в советское время наш аэропорт в Сухумске был прибыльный или нет? Кто на этот вопрос может ответить? Ну а где же мы такого больного инвестора возьмем, который будет вкладывать миллиарды рублей, больше 10, будучи уверен в том, что он никогда не отобьет, потому что не будет пассажиропотока? Расчеты показывают, если мы сможем увеличить пассажиропоток, не пассажиропоток, поток туристов, на 1 миллион человек в течение 12-15 лет этапами, это не граждане, это те, которые проезжают не на 1 день, а на 6 дней. Тогда все это вместе летает. И программа по газу, и программа по аэропорту, и многое-многое другое.